И Отца и Сына и Святого Духа. Сегодняшний день Церковь называет торжеством православия. И этим же днем и праздником завершается как бы первая седмица Великого Поста. Торжество православия – это праздник, который был установлен для утверждения почитания святых икон. Огромное число христиан пострадало. Гонения были очень жестокими. Торжество православия вбирает в себя все. Вот мы сегодня только что служили молебен с вами и слышали мы воспоминаем всех, кто потрудился, кто жил, кто проповедовал, кто писал, кто наставлял, кто назидал, кто являл образ благочестия. Призывается к этому и все живущие сегодня. Этим церковь говорит, что она не забудет тех, кто потрудится. И грядущее поколение также будут возношать и возвышать Богу свою молитву и прошение. Наша же задача как христиан, чтобы место наше в храме не осталось пустым. То есть мы должны совершить и свой, пусть маленький, но все-таки апостолат, свою проповедь, чтобы после нас были те, кто будут за нас молиться. Мы ищем Христа. Как пишет апостол Павел в своих посланиях, что это, это самое главное. Он говорит, что уже живу не я, но живет во мне Христос. Он увещает и просит церкви, к которым обращают свои послания, чтобы они избегали греха, чтобы являли добродетельную жизнь, потому что совершающий грех, как бы отделяет, отрывает себя от Церкви и от тела Христова, а без Христа невозможно спастись, без этой духовной связи, и только стремящийся жить под добродетели по заповедям, ради Христа, соединяется с со Христом, который отвергает грех и принимает благочестие. И особенно мы должны этому потрудиться в Великим Постом. И вот об этом, кстати, сегодня Евангелие, потому что люди думают, ну это как-то тяжело жить благочестиво, это надо прилагать усилия, это надо подвиг, а не хочется, и тело бастует, и разум противится. Но в Евангелии сегодня Господь призывает апостола, Он призывает Филиппа, до этого призывает... Апостола Андрея, его брата апостола Петра, который Андрей апостол первозванный сам потом идет и призывает Петра, Иакова и Иоанна, его и вот доходит Филипп, и Филипп также и идет и зовет своего друга на Вот это пример того, что когда истина открывается, то мы не должны замкнуться сами на себе а совершить некий свой апостолат, призвать к истине и своим примером показать, что вот оно спасение. И вот апостол Филипп призывает Нафанайла и говорит, мы нашли того, кто, о ком говорил Моисей, мы нашли Иисуса, сына Иосифа из Назарета. И по человеческому Нафанайл говорит, что может быть доброе из Назарета, из этого города явно который был не в почтении. Но вот ответ апостола Филиппа, это ответ, который мы должны говорить каждому, вопрошающему нас и самим себе. Он говорит, приди и сам посмотри. Что разглагольствовать? Сначала пойди и посмотри. И церковь воспевает, усите и видите, яку благ Господь. Для этого нужно предпринять некое усилие, прийти и посмотреть, разузнать. И вот действительно, когда человек подойдет к этому с такой решимостью, а все-таки, какова вера правильная? А как оно? А действительно ли это так? То ищущему, вопрошающему Господь ответит как ответил Нафанаил, который идет к нему, и Господь ему говорит, вот настоящий израильтянин, в котором нет лести. И Нафанаил говорит, откуда ты меня знаешь? И вот здесь Господь открывает нечто особенное. Он говорит, прежде чем тебя возгласил Филипп, я уже видел тебя под смоковницей. Что это было? Остается загадка. Есть предположение, что это были сокровенные молитвы, уединенное тайное место, где Нафанаем уединялся, молился, потому что время пришествия Мессии пришло. И он просил, чтобы Господь ему открыл того, кто должен прийти. И вот здесь Господь как бы говорит, я уже видел тебя. Я знаю помышления твоего сердца, твои чаяния, твои ожидания. И, кстати, мысли, сердце и ума может видеть только Бог. Дьяволу это не дано. Дьявол может судить по нашей реакции. Он очень хороший психолог. По мимике, по всему, он прекрасно может понимать. Но тайные сокровенные помышления сердца открыты только человеку и Богу. Поэтому, когда Господь в Евангелии открывает помышление сердец и говорит, зачем вы так думаете по отношению к книжникам, фарисеям? То есть он видеть сердце. Это и есть подтверждение того, что перед ними стоит не просто человек. Потому что только Бог может видеть и Бог может открывать помышление сердца. И Нафанайл исповедует Господа Сыном Божиим и Мессией, Царем Израиля. Вот для нас очень важно, чтобы и церковь нам сегодня говорит словами апостола Филиппа. Приди и вижь, потрудись, вкуси, разузнай, расспроси, а потом будешь судить. Не делай поспешных выводов. И вот те, кто предпринял усилия православия, кто разузнал, кто расспросил, Тому Господь открывает, и те уже исповедуют, как Нафанаил, и действительно, найдя, как вот Христос говорит притчу о человеке, который ищет доброго бисера и находит драгоценнейшую жемчужину, все продает и ее единственную покупает. Вот так и с царством небесным. Если ты уже нашел путь спасения, если ты уже нашел Христа. Все остальное уже не важно. Потому что в этом все, в этом жизнь. А вне Христа и без Него только смерть. И все богатства земные, и вся слава, все это померкнет. И как пишет апостол Петр, что первый мир погиб в водах потопа, второй сохраняется для огня. Поэтому вся слава, все богатства, все царства, все погибло. В этом нет смысла и спасения. Спасение может быть только во Христе и со Христом. И жизнь возможна только с Ним. И этой жизни мы уже причащаемся здесь. И те, кто будут со Христом здесь, мы верим по слову апостола Павла, что будем и совоскрешаемы с Ним и по своей смерти. Мы не разлучимся от того, кто нашел нас. Не мы его нашли, Господь нашел. Но для этого призыва, который обращен к нам, необходимо усилие. Господь протягивает руку каждому. И вот очень печально, когда человек отказывается, он бьет по этой руке, не воспринимает дар благодати, дарованный ему, обращенный к нему. Почему и сказано, что хула на Духа Святаго не простится? Потому что это благодеяние Бога, обращенное к человеку, которое остается безответным. Поэтому оно и не простится. Потому что это добровольное противление. А для нас важно, что если мы нашли путь к спасению, если мы нашли, услышали призыв Христа, то как апостолы должны уже не разлучаться а следовать за Христом всегда и везде. И вот Великий пост – это особое шествование за Христом. И не куда-нибудь, а в Иерусалим и на Голгоф. Вот апостолы разбежались, а мы должны остаться у Христа, несмотря ни на что. Должны остаться у гроба, чтобы вместе с мироносицами услышать радостный глаз о воскресенье. Это наша надежда, это наше упование. Поэтому будем с большей ревностью читать Слово Божие, исполнять заповедь. Поприще Великого Поста пусть для каждого из нас будет благословенным. Не бойтесь труда и подвига, с радостью воспринимайте его. Будем идти за Христом в веселье и сердце, а не унывая, что пришел после. Наоборот, пост – это весна души. Это радость, это возможность покаяния, это милость Божия, рука Его, обращенная к нам. Поэтому с большим усердием потрудимся. Это не значит, что пост закончился. Наоборот, он продолжается. И с каждой неделей мы должны все больше и больше потрудиться и становиться ближе в исполнении заповедей, в труде, в посте, в молитве. Ближе становиться к Христу. И пусть так и будет. Аминь.